Скип. Как бы не хотел остаться молодым, времени идет обратно. От улыбок ничего, кроме морщин. Веселиться слишком затратно. Детство с мыслями, что ёбнет кто-то породил. Юность будто карантин. Тело из толпы, в голове один. Но кто всегда умел мутить главой один. 19 мой парадес, 20 набрался сил, 21 полетел, 23 набрал скилл, 24 калорий, в 25 меня карантин. Пахивал конкретная проблема, больше не кредит. Таблетки, аперитив, дорога, и я так редко, не навредив, мог что-то делать в срок. Молодость то ли проебана, то ли слишком красочная. Закончилась ли отбитая напрочь моя молодость?